дорогие друзья! Я опять на рыбалке. Сегодня 5 сентября 2020 года. Вот выехал опять на рыбалку. Погода сегодня не очень-то, тучи. Но вроде как солнце потихоньку выглядывает. Вот такое озеро у нас тут. Это карповый платник. Я тут ловлю карпов. Здесь соседи есть. Вот она, моя удочка Херабуна, купленная с Алиэкспресса. Сегодня для рыбки приготовлена руселька сверху и карп снизу. Будем пытаться ловить карпа. По прогнозу завтра дождь, поэтому поехал сегодня, чтобы хотя бы чуть-чуть порыбачить. Ну, посмотрим, что сегодня получится. Так, что-то клюнуло. Какая-то рыбка клюнула. Посмотрим, что за рыбка. Ведет направо, налево, дергает. Чувствуется такой там, ну, грамм на 300, на 400. А может быть и чуть больше. Вот такого карпика поймал. Ну, такой небольшой. Ну, пойдет. Ну да. Лежите там, лежите. Вот что-то дергает, бля. А вон он. Ух ты. Не. А я-то думал, там 100-килограммовый. А вот здесь цветной такой, да? Ага. Да, вот сюда. Следующей весной вот такого поймаю.
карасика мы сегодня поймали.